Проводим эксперимент. Внимание, пожарная тревога. Срочно покиньте помещение. Внимание, пожарная тревога. Срочно покиньте помещение. Внимание, пожарная тревога. Что мы имеем? Колышек с леской. Датчик, который дает сигнал. Сейчас покажу. Оборвал леску. Не покажу. Ну, словом, вот такая херня. Вот идет сработка. Сейчас пойдем. Внимание, пожарная тревога. Сама передающая часть вешается на дереве. Вот передатчик. Показываю еще раз. Леска натягивается, идет сработка. Вот так. Все. Пошел вызов. Внимание, пожарная тревога. Срочно покиньте помещение. Вот машина проехала дорогу. И пошла сработочка, что кто-то посетил лес.